Ребята, приветствую всех на моем канале. В этом ролике хочу показать небольшие дефекты помп, которые встречаются в данном случае с автомобиля Гранта. Одна и вторая помпа. Многие часто говорят, что там слетает крыльчатка, а как она слетает, даже никто знать не знает. Вот такая вот помпа, конкретно грантовская, и на лопастях не хватает вот таких вот двух отростков. В целом такая помпа работала. Зимой человек не жаловался, все было в порядке. Но и тем не менее это уже дефект. Для циркуляции однозначно будет снижена она. И вот вторая помпа тоже ради интереса имеет вот в этом месте вот такую трещину. То есть вот так вот берешь, и она проворачивается. Заметно. То есть в тот момент, когда у нас начинает крутить ремень, вот таким вот образом, само собой, вот эта вот крыльчатка встречает водяное сопротивление, и вероятность того, что она уже будет давать не такие большие обороты, очень велика. Соответственно, опять же, плохая циркуляция. На этом все. Всем спасибо за просмотр, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал.